Что будет, если кинуть в костер баллон СО2 12 грамм от него пистолета? Вот с другом зашел такой вопрос. Вот он доказывает то, что не будет ничего. Просто он в воздух сойдет и все. Но мне кажется, он должен шандарахнуть как следует. Сейчас вот костер разожгу и посмотрю. Хочу доказать то, что по-любому он должен взорваться. Все-таки сжатый воздух. И мне кажется, шандарахнет он не слабо. Нужно зафиксировать камеру и подальше отойти. Не повторяйте данное видео. Маслицем это дело польем, чтобы дело ускорить. Дровишек надо подкинуть. Закрепил камеру. Костер вроде разгорелся. Что у нас получится, вот интересно самому. Это да! Весь костер потух. Вот это да! Не ожидал такого. А баллона, наверное, мы не найдем. Баллона даже нету. Шандарахнуло неплохо. Фу, дым. Баллона даже нету. Нет, одни дрова. И костер практически потух сразу. За 5 секунд костер потух. Моментом. И нигде нету. Куда отлетел, непонятно. Все, нету. Вот так вот. Не повторяйте данное видео. Даже не думал, что такой эффект будет. Просто думал, чпокнет, а костер вообще потух.